Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами. Сегодня здесь, в Дрездене, в Германо-Российском институте культуры прошел 17-й Цветаевский костер. В рамках этого мероприятия была представлена книга «Путеводитель по цветаевским местам», автор книги Елена Белянинова. Для меня сегодня необычный день, очень торжественный. Это книга, которую я сегодня представила здесь. Люди, прочитав эту книгу, увидев эти фотографии, и старинные, и современные, они как будто встретятся с Цветаевой здесь, в Германии, и поймут, почему для нее Россия была тяжела, Франция легка, а Германия была в самый раз. Ja, wir sind hier im Deutsch-Russischen Kulturinstitut und jedes Jahr, dieses Jahr ist besonders, dass es eine Woche später ist, also ein bisschen näher an dem eigentlichen Geburtstag, findet das Lagerfeuer wieder statt. Wenn ich das richtig in Erinnerung habe, hier seit 2006. Mögen ist zu wenig, ich liebe sie. Für mich ist sie die größte Dichterin der Welt. Нам всем с детства знакомые строки «Мне нравится, что вы больны не мной», которые были включены Эльдаром Рязановым в его знаменитый фильм и после этого разлетелись по всей стране. Марина Цветаева – это что-то внутри нас, что мы знаем, что живет с нами. Сегодня мы читали стихи как на русском, так и на немецком языке, и мы увидели, как она вечная. Она была и в прошлом, и, наверное, как сегодня сказали, она, может быть, к нам пришла из будущего, но одновременно она объединяет, она примиряет, что в наше время особенно важно. Проводить вечера на двуязычные, это особенно в поэзии, это непросто. Да? То есть да, люди, которые по-русски не понимают, да, им трудно там ловить, но все равно поэзия – это музыка, они приходят и отдыхают. Марина Цветаева – это личность, которую глубоко любила и понимала Германию и Россию.